Было принято решение, 4 месяца назад, было принято решение о том, чтобы э, был создан в каждом областном центре э, батальон личного состава, который будет создан на основе представителей Майдана, ряда общественных организаций, самообороны, правого сектора. И, ну, кеплется 2200 сегодня зарплата э, обычного. Сотрудника, который входит в батальон патрульно постовой службы Херсон, это вам для сравнения, чтобы вы понимали. Что касается э, одежды, получено 88 Берц. Ну, ботинок, чтобы всем было. И многие люди, которые находятся у нас в батальоне, сейчас... завтра стоять таких ну, теплых кусочков а не прилежит. Давайте не будем, будем да. а да. полицейскими. <постольные> да. Thank <laughs> you.